Хочу сказать спасибо всем врачам, которые сейчас спасают людей. Вы настоящие герои. Спасибо вам огромное. Всем привет. Меня зовут Георгий. Я хочу обратиться к врачам и их детям. Профессия врача особая. Мы доверяем им самое ценное – здоровье. Мои родители тоже врачи. Я понимаю, как это, когда родители уходят на работу, и ты переживаешь за них. Давайте вместе победим коронавирус, чтобы потом посещать детские площадки и ходить в школы. А пока соблюдаем карантин. Как мой папа говорит, Duralex sed lex, что в переводе с латинского означает суров закон, но это закон. Слава! Слава докторам, санитаркам, фельдшерам, всем медсестрам, окулистам, акушерам, протезистам, стоматологам и лорам. Славу мы поем всем хором. Даже если кто здоров, жизнь ведь начал с докторов. Их заботливые руки облегчали мамам муки, чтобы мы могли родиться, не дай бог нам простудиться. Подхватить бронхит или грипп, сразу вспомним мы о них. Вам про них расскажет каждый, как умелый и отважный, как окутывают вниманием, чтоб улучшить состояние. Как борясь за жизнь людей, забывают о своей. Дали клятву Гиппократа, ей верны в работе свято. Слава, слава докторам! Низко кланяемся вам! День был серый, непогожий, над землей густела тень. Добрый день, сказал прохожий. Я ответил, добрый день. После этого мгновенья до конца большого дня почему-то настроение было добрым у меня. Дорогие наши врачи, я желаю, чтобы совсем скоро одержалась победа над коронавирусом, и вы все были в хорошем настроении всегда. Я хочу обратиться к детям, чьи родители врачи и спасают жизни людей, заболевших коронавирусом. Любите их, цените, гордитесь им, потому что они настоящие герои. Сумасшедшая жизнь все быстрее летит, и порой там, где крут поворот, беспокойное сердце врача нас хранит от болезней любых и невзгод. Если чье-то здоровье тебе суждено охранять и спать по ночам, это значит, судьбой человеку дано беспокойное сердце врача. Заливаем мы теплым дыханием, огонек над свечою дрожит. Это лучшее в мире призвание — охранять вашу хрупкую жизнь. Будет утро добрым, станет день светлее. Не болейте, доктор, мы за вас болеем. Будет утро добрым, станет день светлее. Не болейте, доктор, мы за вас болеем.